0 по Москве. И сегодня у нас брифинг такой очень теплой домашней обстановке и атмосфере, скажем так. Брифинг этот будет впервые как для нашей команды Housebook, для меня лично, потому что я уже сделала несколько рилсов про запуск проекта Dreamland, выложила их в своих Инстаграм, Телеграм и так далее. У меня пошли уже первые интересанты, поэтому точно могу сказать, что предложение по проекту прекрасное, но и мне, и вам не хватает явно знаний для того, чтобы сделать первичную консультацию с клиентами. И я напомню вам о том, что 3-5 июля мы собираемся лететь в Грузию на Housebook Camp. 2 дня таких концентрированных с погружением, с информацией про Грузию, про проекты в Грузии, про проект, в который мы полетим, Dreamland Oasis Чакви, Dreamland Park Чакви. Соответственно, это уже готовый проект, где есть отдельные запуски, вот как сегодня мы с вами будем узнавать. Это первая линия у моря. Это море, солнце, пляж, как говорится, все рядышком. И напомню каждому, кто собирается вместе с нами полететь в Грузию, мы останавливаемся с вами в отеле. 3-5 июля предоставляется бесплатное проживание для участников, но, судя по тенденции, я смотрю, что очень многие хотят остаться надольше, остаться у моря, остаться в отпуске и бронируют себе либо там плюс несколько дней, либо до, либо после. И тут я вас должна предупредить, что в отеле действительно очень высокая загрузка. Поэтому это лишний раз подтверждение того, что место пользуется популярностью. И не тяните, иначе вы 3-5 точно к нам попадете, а вот во все остальные дни есть вероятность, что вы полетите или поедете в другой какой-то отель, потому что наш будет уже занят. 100% загрузка, гарантирована, так скажем, в летний период, ну и зимой, и 365 дней в году. Так, ну я все сегодня объявила. Единственное, хочу дополнить, что для тех, кто летит с нами на Housebook Camp, для участников этого мероприятия предусмотрена 100% комиссия от застройщика. То есть вы фиксируетесь на Housebook и получаете ту самую комиссию, которую вы получите напрямую, но уже обходя историю про то, что нужно заключать договор, делать соглашение, думать о том, как получить свою комиссию. Housebook уже за вас обо всем подумал. Вам просто нужно будет фиксировать клиента, получать консультацию отдела продаж застройщика Dreamland, продавать. И я считаю, что несколько квартир мы точно можем продать с вами еще до поездки, просто потому что сейчас будет шикарный оффер до 15 июня, которым нужно воспользоваться. И я прям от себя призываю, во-первых, в нашем чате есть ветка, где мы даем контент. Вот, пожалуйста, берите этот контент, пишите в личные сообщения вашим потенциальным клиентам. Это прекрасный инфоповод для того, чтобы сделать касание с вашим клиентом. Потенциалы, которые когда-то интересовались зарубежкой, потенциалы, у которых была необходимость купить там вторую квартиру с точки зрения инвестиций. Делайте им касание, говорите, я знаю, что мы не обсуждали Грузию, но тут такой проект, о котором я не могу не сказать. До 15 июня супер оффер, давай посмотрим, примем решение. Мы всем готовы делать консультации, всем готовы проводить зумы, со всем помочь вам готовы закрыть вашего клиента, только найдите этого клиента, сделайте итерации для того, чтобы его привести. Вот. Последний вопрос вам задам. Вижу Оля, Юлия, Светлана, Ксения, все, кто здесь. Скажите, насколько хорошо слышно от 1 до 10 и видно, где 10 супер хорошо, единичка плохо, и я передаю слово Нино. Все, супер, десяточки вижу. Я передаю слово нашей любимой, дорогой, уважаемой Нино, первому лицу фактически застройщика, которая сегодня любезно согласилась сделать на презентацию. Ловите, пожалуйста, каждое слово. Пишите рилсы, пишите, вот я прям вот все, Нино, извиняюсь, сейчас еще два слова скажу. Вы прям говорите, я не могу написать какой-то контент, как взять этот контент? Да вот, прям сейчас берите, начнется контент и говорите, вот сейчас на закрытой презентации от застройщика узнаю про первое, самое лучшее и вообще все, что есть. Вот я сижу здесь, здравствуйте, пишите мне, потому что у нас есть офферы там от 60 тысяч долларов с первоначальным взносом 20%. Ребят, это копеечные суммы на рубли на сегодняшний день, когда упал еще курс.
И это, ну, супер инфоповод. Пожалуйста, пилите как можно больше контента. Продается то, что мы продаем. Я лишний раз об этом скажу. Пока вы не будете об этом заявлять в сторис, в телеграммах, в инстаграмах, в контактах, в Максе, везде, где вы присутствуете, пока вы не начнете делать касания с клиентами, пока не начнете делать рассылки в CRM-системе, у вас не будет продаж международки. Начните с вот этого предложения, потому что оно самое оптимальное будет по входу. Все, Нино, отдаю тебе слово, сама отключаюсь и с удовольствием слушаю, сама пилю контент. Да, добрый день всем, спасибо, Виолет. Я еще раз представлюсь, я исполнительный директор по недвижимости комплекса Dreamland Oasis. И в целом хочу сегодня рассказать о нашем новом проекте Dreamland Park Chakvi, который мы презентировали всего несколько дней назад, но сегодня, 1 июня, мы прямо открыли уже продажи, уже запускаем маркетинг и так далее, поэтому, то есть это очень горячий оффер, и, как Виолетта сказала, у нас на данный момент скидка 10% до 15 июня, и то есть это для нас реально такая редкость, потому что наш комплекс очень хорошо продается, всегда есть спрос, но раз у нас такой launch и пресейл, мы все равно решили, что вот, наверное, первый раз в жизни мы такое делаем за 10 лет, когда у нас такое предложение для рынка. Я вот хочу в первую очередь начать с географии, да, это самая такая важная тема вообще, где мы находимся, кто мы и так далее, да, вот если посмотреть на карту, то есть Батуми, наверное, вы все очень хорошо знаете, то есть до Батуми у нас 15 минут. Есть трасса, которая с Батуми идет к аэропорту, и с аэропорта потом еще ботанический сад, который вообще уникальный, считается, он зашел в топ-10 ботанических садов в мире в целом, которые надо посмотреть. Он огромный, очень красивый, и прямо у ботанического сада наш комплекс Dreamland Oasis. То есть по географии вообще, если посмотреть, да, как развивается первая линия Черного моря, то есть это изначально было Батуми, а сейчас тоже там идет очень большое развитие и стройки, но там больше такой город, высотки, а у нас большая площадь, у нас 10 гектаров территории, я вот перейду на карту, чтобы вы посмотрели сейчас на наш комплекс, у нас 10 гектаров территории только Dreamland Oasis, и еще 3 гектара территории Dreamland Park Chakvi, который вот находится сзади нашего комплекса. Почему мы назвали в целом, почему мы оазис, почему мы парк? Потому что сейчас, в данный момент, в Грузии это единственный комплекс, который вот прямо такой зеленый. Она находится на первой линии Черного моря, и то, что очень главное, у нас вообще не передвигаются машины. То есть мы максимально стараемся все сделать экологическим чистым, и у нас такой эко-концепт. Давайте немножко, пока перейдем на парк, все равно расскажу про Dreamland, потому что, то есть, это наша, то есть, главная тема, что и пиарит, да, и парк тоже. Dreamland Oasis мы начали развивать примерно 10 лет назад. На территории сейчас 15 блоков, которые стоят. И у нас есть и гостиница, и апартаменты, и вся уже готовая инфраструктура, которую вы сейчас видите на карте, это все уже есть, уже работает. Это аквапарк, это 4 бассейна, это мультифункциональный центр для развлечений, рестораны, бары, и рестораны, то есть и грузинские, европейские, там итальянские, рыбные, то есть для всех типов вкуса, чтобы, то есть, все нашли свое место на территории
для развлечения и вкусной еды. То, что вы видите на карте, вот Pierce — это наш последний проект, который докончит как бы проект. У нас уже есть разрешение, все юридические детали готовы, и как раз вот Pierce уже весь комплекс закончит, и это будет где-то в 2029 году, когда уже никакой стройки на территории не будет, и она будет полностью готова. Что касается парка. Dreamland Park более немножко еще updated, современная версия по дизайну, по архитектуре, по материалам, которые мы будем строить. Это 25-этажное здание, высота здания 80 метров, и она будет абсолютно, то есть с фасадом и материалами сделана так, чтобы она, то есть не будет терять свой вид, она не окрашенная, и поэтому, то есть она будет очень красиво выглядеть в целом. Мы уже начали земельные работы, и проект будет сдан в конце 28-го, само здание будет сдано в конце 28-го года, но кроме здания у нас на территории есть озеленение, есть бассейн, есть парк и так далее, поэтому все эти работы уже закончатся в конце 29-го года. Немножко, если, то есть, пойдем к тому, чем она отличается от Dreamland Oasis, это то, что в Dreamland Oasis все апартаменты всегда подавались под ключ, то есть turnkey кондиции с ремонтом, с мебелью, с техникой, аксессуарами и так далее уже полностью готовы. И у нас свой стандарт, то есть весь ремонт, вся мебель — это под стандартом Dreamland Oasis. Мы немножко вот изменили этот концепт тоже, потому что все равно вкусы различаются, и спрос был такой, что рынок хотел от нас еще другой продукт, то есть белый каркас, чтобы они индивидуально клиентам могли делать ремонт по своим вкусам. Поэтому мы уже Dreamland Park разбили на 3 части. Там сейчас 3 предложения. Это белый каркас, кондиция белый каркас с ремонтом. Если кто-то хочет ремонт, они, конечно, могут это сделать индивидуально, но если какой-то international инвестор, например, который не хочет тратить свое время на ремонт и так далее, мы это тоже предлагаем. И все равно, раз мы говорим, что у нас свои стандарты и хотим предложить это тоже, то есть мы оставили специально 3 этажа, это приблизительно 100 апартаментов, которые мы будем сдавать под ключ. То есть там уже будет все готово. В целом, если посмотреть, да, у нас в здании 535 апартаментов. Сама архитектура сделана так, что здание стоит под таким углом, что абсолютно практически у всех апартаментов очень хороший вид. Это либо вид на вот для низких этажей, да, то есть это вид на красивую территорию, на бассейн, на озеленение, либо уже с верхних этажов начинается вид на море тоже. Где-то с 5-го этажа уже виден там горизонт моря, и уже вверх виды еще красивее. Но не все хотят морской вид, то есть есть очень много запросов на горы тоже. Поэтому, то есть вторая сторона, которая смотрит на Чарское море, и когда вот вживую это вообще посмотреть, то есть это очень хорошо видно с Dreamland Oasis. У нас есть свой Sky Lounge, где то есть этот пейзаж можно очень хорошо посмотреть, и у нас реально очень красота. Если будем возвращаться к зданию, да, самой, то есть чтобы было там максимально комфортно жить, находиться, передвигаться и так далее. То есть у нас 8 лифтов, которые абсолютно хватает этому количеству квартир, 4 лестничных пролетов, там 2 там запасные, так
сказать. Высота потолков это 2,9, который для нас, то есть в Грузии это считается хорошим стандартом, это уже, то есть после потолка. И что касается самих апартаментов, у нас несколько типов апартаментов. Это студия, односпальная, двухспальная и трехспальная. И как вы видите, да, там презентация, то есть площади тоже прописаны. И что самое приятное, как Виолетта сказала, у нас очень хорошие цены сейчас для рынка. То есть если посмотреть, студия начинается, там минимальная цена это 59 тысяч. Я сейчас говорю вам цены со скидкой 10%, которые до 15 июня. Студия это 59 тысяч, one bedroom это 105 тысяч долларов и two bedroom это 150 тысяч долларов. Я не знаю, не уверена, если вы смотрели презентацию Dreamland Oasis тоже, то есть там вы можете тоже посмотреть, как выглядит turnkey кондиции, то есть наши ремонты, потому что здесь мы тоже сделали обновление и модернизовали все ремонты уже и делаем их очень современными. Давайте минуточку, я хочу рассказать об инфраструктуре. И вообще, почему мы назвали наш проект Dreamland Park. Это потому что, то есть у комплекса, вот я хочу вот на карте показать, справа комплекса есть у нас эвкалиптовая роща площадью 2 гектара. Сейчас это просто роща, и, то есть там просто парк неухоженный, так сказать, как она и есть. Но мы сейчас от государства получили права, так сказать, чтобы модернизировать этот парк тоже. И там будут дорожки, релакс-зоны и так далее. Все будет сделано для того, чтобы там было реально, то есть очень красивые места для отдыха. Насчет инфраструктуры, ну, вот первое, да, что я сказала, это эвкалиптовый парк. У нас есть, то есть у нас первая линия и обустроенный пляж, то есть абсолютно вся инфраструктура там есть для того, чтобы это не просто камни, там и VIP-зоны, и стандартные зоны, и бич-бары и так далее, можно все использовать. Мы сейчас на территории строим большой wellness и спа-центр. Ну, не то, что строим, уже построили, сейчас там идет ремонт. И она будет одна из самых больших в регионе, потому что в целом культура wellness Испании очень развита, и сейчас как раз это направление очень становится популярным, но для нас это, то есть, очень важная тема, потому что даже если не спа, у нас территория уже wellness, потому что, то есть, вся инфраструктура сделана для того, чтобы здесь человек наслаждался. Но wellness, то есть это уже даст возможность уже круглый год здесь находиться, потому что вся наша инфраструктура сегодня это открытые бассейны и так далее, все открыто, поэтому, то есть уже спа и wellness, то есть это 7000 квадратных метров территории, огромный спа-центр, где уже вот человек может зайти и вот целыми днями там находиться, потому что там тоже внутри она разбита такими темами, что, то есть там чем заняться. Ну, закрытая территория, мы сказали, то есть у нас не ходят машины, и не здесь, и парк тоже будет под таким концептом сделан. Это мы специально делаем, потому что, то есть даже вот у нас более такой семейный тип, да, и отдыха, и апартаменты тоже, то есть у нас очень популярно, то есть отдых с семьей. Поэтому, то есть можно детей очень спокойно отпускать на территорию, везде паркинг, круглый день, охрана вокруг комплекса. Мы сейчас отдельно строим еще паркинг на 4 этажа. Это будет приблизительно 800 машин. Она будет обслуживать и Dreamland Oasis, и Dreamland Park.
И здесь тоже, то есть будут предложения, то есть мы решили, что будем запускать какие-то парковочные места на продажу, то есть они будут продаваться, и будет общая зона для всех, то есть для владельцев, для тех, кто отдыхает в гостинице и так далее, и спортивная инфраструктура, то есть мы уже в Дримленде у нас есть корты, футбольное поле, волейбольное поле, но еще, то есть сейчас очень популярно падел, баскетбол и так далее. То есть такие все темы мы уже сейчас будем добавлять в Дримленд парк. Еще что у нас отдельно там будет, это мини-маркет, это магазины, бутики, это кинотеатр, бильярд, детский центр, там игровая, ну, само собой, ресепшн, потому что мы все делаем под концептом Dreamland Oasis, и у нас всегда есть ресепшн и обслуживание, то есть нет, это не просто жилое здание, то есть везде есть свой сервис. И, по-моему, я практически сказала. Давайте скажем сейчас темы насчет... Минутку, я переключу. Насчет оплаты и вот этих деталей. Ну, как я сказала, да, то есть квартиры мы продаем, то есть и белый каркас с ремонтом, и с мебелью целиком. Раз сейчас старт, то есть есть очень классная тема заработать, и то есть на капитализации, если покупать сегодня и перепродавать через несколько лет, это минимум, мы понимаем, что это рост 30%, может быть и больше, потому что как-то Грузия очень активно развивается в части недвижимости, и цены тоже очень быстро поднимаются вверх. Поэтому, то есть это вообще минимум, что мы сейчас можем сказать. И что касается оплаты. У нас, ну, первая и важная тема, то, что это беспроцентная рассрочка до конца стройки. То есть можно сейчас, первая ступень – это бронирование апартамента. Если бронировать, это $5000, потом дается вперед там 2 недели приблизительно, идет первый взнос, это 20%, и уже до конца стройки, как я сказала, там у нас приблизительно 3 года получается, если я не ошибаюсь, и вот уже идет распределение этих 80%. У нас платеж может идти либо каждый месяц, либо раз в квартал, это уже по договоренности. У нас также есть возможность, то есть мы запартнерились с локальной компанией, которая официально под наблюдением Нацбанка Грузии делает перечисление криптой, поэтому, то есть это еще отдельная тема, как человек может занести деньги, либо в любом грузинском банке, если сделать перечисление, перечисляется доллар, либо можно занести здесь тоже, если это кэш, например, можно это тоже занести на нашем счету в банках Грузии. Есть еще у нас одна опция, это у нас открыт счет в Райффайзенбанке, и то есть платеж мы можем получить там тоже, но просто там у банка комиссия 3% сверху на все платежи, но это для комфорта, да, конечно, потому что там можно в рублях тоже сделать платеж. Поэтому вот так. Ну, я думаю, я вроде все сказала, но, может быть, не знаю, будут какие-то вопросы, и я готова на все отвечать. Я вижу, да, 59 тысяч, это без отделки цена. Да, это белый каркас цена, и если уже с отделкой, если мы делаем ремонт, добавляется $500 за квадратный метр. Но здесь мы считаем только внутреннюю площадь, потому что, то есть весь фасад, все балконы у нас сделаны под своим стандартом, который, то есть мы запрещаем, так сказать, строго, чтобы не испортить фасад. И там, то есть еще как раз вот я забыла сказать про коммуникации, это очень тоже важная тема, то есть дом жилой,
То есть если посмотреть выписку, в выписке это квартира, раз жилой, это значит, что вы можете использовать его как хотите. То есть либо живете, вообще не сдаете, либо сдаете самостоятельно, как вы хотите, либо сдаете через property management, который будет делать Streamland Oasis. И дом газифицирован. Это тоже важная деталь, потому что, то есть, это различается по концепту. У нас, например, Dreamland Oasis, у нас здесь электричество, то есть, если отопление, то есть это электрический теплый пол, кондиционер, вся кухонное оборудование, все на электричестве. У нас газ только на центральную горячую воду в Дримленде, и вот так поступает горячая вода. Но уже в парке, вот, например, там будет уже газифицирование, что значит, что там уже можно поставить на балкон бойлер и сделать вот под этот бойлер все коммуникации дома. Пропал звук. Не знаю, меня слышно сейчас? Я хорошо слышу. Кто-то написал, что типа пропал звук, не знаю. Да, Татьяна, слушайте, перезагрузите, может быть, попробуйте страницу перезагрузить, мало ли, или там с VPN. Нино, а что такое белый каркас? Что имеется в виду под этим словом в Грузии? Да, то есть что такое белый каркас? То есть это то, что, то есть само здание построено целиком, весь фасад сделан Dreamland, то есть балконы, коридор, фасад фасадом, уже внутри, да, там коридоры, вся внутренняя инфраструктура, вот о которой я сказала, там магазины и так далее, лифт, само собой, вот все до апартамента, абсолютно все отделано, сделано. Стоят металлические двери, стоят замок умного дома. То, что тоже, важно уже, да, жизнь идет вперед, надо что-то там с технологиями тоже сделать. Да? То есть в Дримленде мы тоже уже 15-е, 12-е, 13-е уже под умный дом делаем, поэтому там парк тоже так решили сделать. Уже когда заходишь в сам апартамент, там стены, то есть внутренние стены обработанные штукатуркой, то есть надо будет просто вот подготовить его для подкраски или для шпалера и так далее, то есть практически доведены до окончательной стадии. Это внутреннее. Что касается стен, которые разделяют соседа от другого соседа, это, то есть там это тоже очень важная тема, потому что в Грузии с изоляциями не очень-то хорошо дело, потому что очень многих новых зданиях, то есть звук слышен. Поэтому, чтобы этого не допускать, потому что в Дримленде, раз у нас turnkey, мы эти изоляции везде делаем, поэтому решили в парке тоже. То есть там будет то есть стена, потом идет изоляция, потом еще фанера, то есть там максимально так эта тема делается, чтобы было вот прямо надо клеить шпалер или там, не знаю, красить. Что касается потолка, потолок остается бетонным, потому что, зависит, да, сейчас очень современно вообще оставляют потолок, просто там отделывают, и то есть она очень красивая. Я сама так делала, мне очень нравится. Что касается пола, на поле тоже, то есть мы делаем изоляцию, то есть это там резиновое покрытие одно, которое, то есть чтобы защитить от звуков от соседей, и сверху стяжка. То есть все максимально доведено до той стадии, когда уже начинается вот красота и надо делать ремонт. Но, как я сказала, да, то есть этот продукт очень популярный для грузинов, потому что вот тут они готовы сами делать здесь ремонты под свой вкус и так далее.
Но чтобы вот у нас был этот оффер, раз мы работаем очень много с иностранными клиентами, мы вот оставили эту тему, и мы будем делать свой ремонт. Свой ремонт значит под стандарта Dreamland Oasis. Здесь уже мы цвета и так далее не выбираем, какой стандарт у нас будет, идет такой ремонт. Здесь $500 за квадратный метр будет добавляться. Нино, Нормально, вопрос всё равно не сколько стоит сейчас на данный момент минимальная студия уже готовая? Кай, давай посмотрим. Минутку. Да, вообще было бы классно посмотреть какой-то оффер, который есть, может быть, уже купленный, но хотя бы увидеть план оплат, рассрочек, поскольку человек будет платить, вот на какую-то минимальную студию, чтобы у наших агентов было примерное представление. Ну, студию, там уже на однушки, двушки и все остальное можно делать запросы. Да, Ребята, давайте я могу сделать и, не знаю, скинуть. Можно не только на студию, а сделать офферы на Рависи. Студия One Bedroom, Two Bedroom, чтобы вы посмотрели отдельно. Ну, вкратце, эта система так выглядит: 20 на 80. То есть, если там студия стоит 60 тысяч, идет там первый взнос 20%, остальное 80 распределяется. Но чтобы эту тему еще хорошо раскрыть и показать там таблички, как это все выглядит, я могу это еще отдельно вам все послать. И вы сможете я дело продаж давала оффер. Я сейчас его отправлю нашему Жене. Жень, можешь подгрузить, пожалуйста, и вывести? Это примерный оффер. Мы его, кстати, тоже выложим в нашу с вами группу, чтобы вы могли не то что его выкладывать, а чтобы вы могли ориентироваться, какие будут оплаты, и как часто, да. Понятно, что конкретный оффер будет под клиента, но чтобы хотя бы было представление. Вот. Все ок, слышно хорошо, а у Татьяны плохая связь, фонит. Коллеги, дайте какую-то еще тоже обратную связь, насколько хорошо видно, слышно, где 10 хорошо, единичка очень плохо. Чтобы понять, это локально у Татьяны проблема какая-то или у всех есть проблемы со связью. Вот, смотрите, оффер. Нино, можно даже его показывать? Это из отдела продаж девушки скинули. Да, давайте. Да, супер. Я Вот. должна показать или вы идете там? Я могу листать. Я могу листать, если можешь просто комментировать. Вот у нас предложение, значит, видимо, на студию 35 квадратных метров, второй этаж, значит, $5000, я так понимаю, это тот самый первоначальный 20% взнос. Нет, это бронь. Ну это идет посмотри, там, то есть 5000 это бронь, а первоначальный взнос это 7720. А эти 5000 не входят в бронь, если я сразу первоначальный взнос делаю? Да, если сразу первоначальный, это означает, что бронь и первоначальный, то есть 5 плюс 7700. То есть это бронь, считайте, что просто если человек хочет купить и сразу он не может в данный момент заплатить 20%, он просто выигрывает время. То есть его апартамент бронируется, заходит только 5000, и мы типа ждем какое-то время, там x 2 недели, чтобы зашел первый начальный взнос. И это, конечно, учитывается в стоимость апартамента. То есть если апартамент стоит 63 тысячи, то есть 5000 это первая часть этой суммы. То есть она не сверху, ничего, то есть она там входит. А если у человека прямо сразу есть возможность не ждать и заплатить 20%, это уже будет Виолет вот 5 плюс 7700. Всё, я поняла, это разбивка. Грубо говоря, это разбивка. Ну, не Да. 20%, но еще есть какая-то разбивка. Вообще легко. Понятно. Второй платеж вообще по $4000, по сути. Я просто сейчас округляю. И По слушай, 4000 это не в месяц, это квартал. квартал. Вообще очень... Это за один раз в 3 месяца. Да. И это за вот как раз белая, как это называется, белая Да, коробка, белый белый... каркас. А у вас нету такого? Как будто, то есть я очень что-то новое сказала, нет? Нет, смотри, я сейчас скажу, объясню. Вот, например, я когда занималась недвижимостью в Калининграде, это регион России, да, у нас здесь есть понимание: серый ключ — это когда ты заходишь, и у тебя бетонные стены, и ты должен сделать стяжки. Это у нас черный каркас называется.
Вот. Есть белый ключ, есть такое. Это когда у тебя уже выровненные стены, и тебе, по сути, можно их только там, не знаю, покрасить или сразу клеить обои и положить там ламинат. Вот плюс-минус, Но вот это наш белый каркас. Ну, плюс-минус. но знаешь, что я поняла интересное? Что в разных регионах России воспринимают по-разному. Черный, серый, белый. У всех свои критерии. Поэтому очень хотелось понять, что именно входит вот и у вас, чтобы быть... Чтобы еще вообще, если честно, пойти в эти детали, мы отдельно, то есть у нас очень такой контракт, чтобы клиент максимально понимал, потому что многие вообще не пишут такие детали, а мы все там пишем. То есть там в контракте есть отдельно аннекс, где вообще прописано, что значит белый каркас и что там входит очень детально. То есть это тоже можно вот прямо отдельно вытащить эту тему и дать, чтобы у всех было понятие вообще, что по компонентам. Там пол, там, не знаю, стены, какое там коридоры, вот то, что я объясняла, вот там очень детально все прописано. Ну, как опция, да, это можно будет на Zoom, я думаю. Скажи, пожалуйста, тут Сергей спрашивает, бронь возвратная? Нет. Все, внесли $5000, Ну да, потому нерешительный. что когда у нас, если честно, таких случаев практически нет. Если кто-то покупает, уже понятно, что заплатил, да, хочет. Слушай, ну очень. А сколько будет стоить примерно студия уже, получается, с готовым ремонтом, и что в него входит? Вот на эти же 35, например. Если готовое, уже получается, что мы добавляем $500 за квадратный метр в этом случае. Но опять-таки, как $17,500 на вот эти квадраты, коллеги. да. Да, получается, тогда студия стоит, если 17,5 мы добавляем, 80 600, где-то так. 80 с копейками, уже готовая. Что входит в готовую студию? Готово это абсолютно полный ремонт, то есть стены, потолок, там пол и так далее. И уже готовый, то есть полностью готовая мокрая точка, абсолютно полная. Вот как в Дубае, то есть все готовая мокрая точка. Но без мебели. Да, без мебели. Все. Услышала. А с мебелью у вас есть? Потому что предыдущие проекты у вас же были полностью меблированные, сдавались. Да, Понятно, что ценник выше сильно был, но тем не менее. да, мы вот, как я сказала, мы оставили только 3 этажа под такой оффер. И там, то есть стандартно $3000 за квадратный метр на практически все апартаменты, которые там сейчас есть. Это, уже вот там совсем все ходит. То есть и мебель, и аксессуары, и вся техника, абсолютно все уже готовое. Просто заходишь, начинаешь шить. Все. Давайте еще раз. Белый ключ, когда вы самостоятельно делаете ремонт. Минимальная студия стоит вот там 63 600, потому что за 59 уже выкуплены. Вот с субботы мы с вами знаем эту информацию, уже все выкуплено. Ну вот давайте так, ориентируемся на 60-63 тысячи, белый ключ. Если мы хотим с ремонтом уже получить, но пока без мебели, то добавляйте еще $500 за квадратный метр. Конкретно на этом примере это будет около $80 тысяч. Если вы хотите с мебелью, аксессуарами и прочим, чтобы уже прям вот зашел в тапочках и жил, грубо говоря, тогда это будет на примере вот этой квадратуры где-то около $105 тысяч. Вот такой у нас с вами получается разброс, чтобы вы понимали. При этом очень важно, понятно, что это старт проекта, в 2029 году дом будет полностью сдан, рассрочка до 2029 года, соответственно, идет. Нино, скажи, пожалуйста, привязана рассрочка к датам или к готовности стройки? Она привязана к окончанию стройки, то есть в 29 году заканчивается стройка, и то есть график платежей тоже так заканчивается. И Да, ваши еще мы графики. даем время на ремонт. И то есть если кто-то покупает белый каркас, то есть мы хотим сдать проект целиком уже, когда все работы закончены. Поэтому, когда здание сдается, там где-то 8 месяцев идет по контракту, где уже люди начинают делать ремонт, и чтобы все в одно время запустить потом. Извините. Смотри, для примера скажу, что вот, ну, в том же Дубае
Да, водички срочно принесите, Не, водички. уже не могу, 3 дня без остановки, извините. Вот, например, в Дубае сейчас очень часто застройщики стали делать рассрочку, привязанные к готовности стройки. Условно, 30% готовности – взнос, 50% готовности – взнос. Если они задерживают стройку по тем или иным причинам, ну, условно, то и оплаты останавливаются, понимаешь, да? То есть нету конкретных дат, а есть ну, вот эта вот готовность строек. У вас так же или у вас все-таки к дате привязано? Слушай, у нас, если честно, вообще опыта нету, что мы что-то опаздываем. То есть мы известны на рынке тем, что вот какую-то дату говорим, мы это сдаем, и это доверие вообще абсолютное. Потому что в Батуми реально очень много случаев, которые вообще, то есть задержка 2 года, задержка год, или потом оно достраивается, но не могут сдать, потому что там что-то некорректно сделано. У нас такого нет, но если, не знаю, такое будет, это автоматически будет означать, что все платежи будут то есть Переносить. перенесутся. Да. Да, супер, это важно. Еще раз, да, тоже подчеркну, ребят, кто смотрит, коллеги, это уже готовый проект. То есть это мы сейчас с вами лонч смотрим, но есть еще и история про то, что можно купить уже сданные объекты. Есть таунхаусы, насколько я помню, есть Нет, отель. не таунхаусы, то есть четырехэтажные дома, где, то есть не таунхаус, но апартамент, такое бутиковое здание на 4 этажа. Я услышала, да. То есть есть разного рода объекты, стройки и готовые объекты, которые можно своим клиентам предлагать. По сути, вот этот оффер, чтобы зацепить, потому что он по цене цепляющий. Но если у вас есть клиент, которому хочется готовое уже. Я думаю, Виолетта отключилась. Попала, возможно, у нее небольшие проблемы со связью. Я ей написал, думаю, сейчас она к нам вернется. Мгм. Меня выбросило. Слышно меня сейчас, Да. коллеги? Слышно, все видно. Меня что-то выбросило, я извиняюсь. На чем я остановилась? Что есть уже Инженер. Да, готовое. что есть уже и готовое, и строящееся, которое сдастся в ближайшее время. И, собственно, лонч запущенный на 29, на 28 сдача, 29 сдача уже полноценная, чтобы никто тебе не стучал по голове, и были все сделаны ремонт с обязаловками по ремонтам. Тут спрашивают, есть ли инвестиционный расчет по прогнозной доходности? Вот, кстати, вот эта история важная с точки зрения, что вы тоже берете в управление, сдаете и так далее. Вот по этим цифрам, Нино, поделись, пожалуйста. Да, у нас расчет это где-то 6-7% годовых. Но опять-таки вот зависит, да, если, то есть этот человек индивидуально, если будет, то есть мы говорим свои цифры, то есть если будет сдача, если сдачу будут делать Dreamland Property Management. Сейчас в Грузии многие, и как, наверное, в других странах тоже, то есть могут в рекламах там говорить, что это там 12 годовых, 15 годовых, и пишут очень большие проценты, но реально, если посмотреть цифры, то есть это плюс-минус там где-то 6, где-то 8, очень в хороших случаях это на 10%. Поэтому, но опять-таки мы смотрим, что вот даже последнее время, да, месяц-два месяца, очень меняется ситуация в Грузии, то есть очень много релокантов. Цифры растут очень по туризму. Поэтому, то есть очень быстро меняется ситуация, поэтому мы даже думаем, что это такое очень низкий расчет, который мы сейчас делаем, и эти цифры могут круто подняться, и они могут быть в районе там 10-11%.
Да, вот это супер, кстати, это все понятная информация. Гарантированного ничего нет, но есть разброс, и это абсолютно честно. Единственное, хочу тоже от себя добавить, что очень важно. Чем больше расширяется Dreamland, то есть сейчас 10 гектаров у нас получается. Амелия, выйди, пожалуйста, отсюда со своим телефоном. Прошу прощения. Чем больше Дети, расширяется... Да, дети, и кошки, и собаки выходят на этом Вашингтон, какие-то больших приключениях. Поэтому твой ребенок здесь вообще без проблем. Да. Так, к чему? К тому, что 10 гектаров уже застроено, и это получается ну, как зона отдыха. Чем больше развлечений уже внутри существующих и работающих, тем больше заполняемость. Я недаром начала наш эфир с того, что летом заполняемость почти 100%. Вот эти даты, 3-5 июля, когда у нас с вами выезд в Dreamland Oasis, чтобы его изучить, мы вам гарантируем, и то там ограниченное количество, что вы там будете, потому что мы под вас уже это забронировали. Но все остальные даты уже заняты, уже занимаются. Туда приезжают праздновать свадьбы, дни рождения, корпоративы, делают выезды, оздоровительные выезды. Люди приезжают в отпуск, это семейный формат. И застройщик делает все, чтобы была не только вот это вот летний, да, период занятость, но и зимний период. И для этого, соответственно, спа-центры. Для этого там строятся специализированные... Скажи, пожалуйста, Нино, как это правильно, когда ты приезжаешь оздоравливаться, проходить Ну, это процедуры? wellness, то есть wellness-центр, где, то есть не только спа, а внутри ты заходишь, и у тебя вся инфраструктура. Это бассейны, это тренажерка, это, то есть уже тренажеры в воде. У нас будут еще 4 бассейна с морскими водами, там, с другими консистенциями, то есть с консистенцией там мертвого моря, там Средиземного моря и так далее, чтобы это, то есть для конкретно оздоровления, чтобы для любого человека. И да, вот что главное, там у нас будут сидеть доктора, которые будут следить за людьми, выдавать там какие-то рекомендации, рецепты по правильной, то есть правильном питании и так далее, делать рецепты и так далее. И внутри очень много будет релакс-зон и кафе, то тоже для здорового питания и так далее. То есть это такой центр, заходишь, и ты там можешь днями находиться, и ты всегда найдешь свой угол, что там сделать. Важно, да, что вы покупаете не отдельно стоящее здание, которое говорят, вот красивый дом с бассейном, вот тебе море, вот тебе солнце, пляж, горы, песок, ля-ля-ля. Здесь вы покупаете инфраструктуру, и это супер важно. Приедете вы сами туда жить, отдыхать, вы в инфраструктуре с высоким европейским сервисом. В Грузии, кстати, это большая редкость, по себе знаю. Хотите сдать, вы сдаете не отдельную квартиру, вы сдаете инфраструктуру вокруг. Ну и, соответственно, заполняемость будет стремиться к тому, чтобы быть максимальный, там, 100%, да, целый круглый год. Это Да. важно. И отсюда и варьируется ваша доходность по сдаче в аренду. Ну и, соответственно, у Dreamland есть своя управляющая компания. Нино, какие есть дополнительные расходы на сделки? Вот помимо того, что мы сейчас видим на экране, там первый взнос, оплата и так далее. Может быть, какие-то налоги, госпошлины или что-то еще? Реально у нас очень просто все. То есть там в Дубае там какое-то там 4% отделки, не знаю, в России еще как. То есть везде какие-то большие проценты, что я слышала. Здесь такого вообще нет. То есть здесь при покупке мы просто делаем, если это стройка, это предварительный договор. Это заносится прямо в Дом юстиции. Там эта сделка где-то $100 приблизительно, если переконвертировать с лари, регистрация контракта. И этим все заканчивается. То есть тоже выписка, это там у нас Дом юстиции, там все электронно, у вас будет электронная выписка, вы уже там, когда заносите все это в базе, и вы видите онлайн то, что вы купили. И просто вот выплачивается $100. Налог на недвижимость, в данный момент такого у нас нет, это 0.
Если идет перепродажа, например, здесь деталь, что, например, если купил и продал после 24 месяцев, то есть через 2 года, ты ничего не платишь. Если в районе до 24 месяцев, там есть налог на прибыль 20%. В остальном все, никакие там спрятанные какие-то проценты комиссии, такого нет. Если мы опять-таки сейчас говорим еще, вот я Лето упомянула, да, что у нас есть еще вот готовое. Сейчас как раз вот на этой неделе мы говорили с банками, общались и очень упростили выдачу ипотек банки для иностранцев. Поэтому это тоже сейчас очень актуальная тема, что практически всем, мне так сказали, сейчас вот хотим это тоже сами мы протестить, чтобы практически всем выдается. Здесь требуется в этом случае 30 или 40% первоначального взноса, это уже зависит, банк что скажет, и остальное они выдают в кредит на 10 лет. О, прекрасно. А его можно взять еще на неготовое жилье? То есть внести первоначальный взнос и пойти в ипотеку брать все или нет? Нет, в ипотеку можно уже где-то под конец пойти. То есть здание должно стоять уже, оно должно быть построенное. Ну, грубо говоря, мы можем сейчас прийти и купить что-то готовое в ипотеку у вас попробовать для иностранцев. Да. А какой процент по ипотеке для иностранца еще раз? Сейчас в районе 10-11%. Круто. Короче, коллеги, приводите клиентов на зумы с отделом продаж застройщика, чтобы ответить на все вопросы. Мы все знаем, и это понятная процедура, вы должны проконсультировать, сделать оповещение, и после просто на все вопросы будет отвечать застройщик. Вы просто приводите. Мы будем доводить уже это до сделки. И еще очень важно, пока мы здесь с вами слушали брифинг, я вам уже накидала в нашу ветку по материалы для проекта сценарий рилса или говорящий сторис. Прям можете взять и прочитать с листочка и уже записать, и это уже даст вам первых лидов, я вам обещаю. Я сама по этому сценарию сейчас тоже запишу, как только мы закончим. Если вдруг кто не знает, существует приложение с суфлерами, то есть если вам сложно выучить текст, вы можете скачать в App Store приложение с суфлером. Я пользуюсь CapCut, например. Включаешь камеру, суфлер, текст загружаешь, и с первого раза вообще делаешь все свои говорящие рилсы. В принципе, можете забить в Гугле любое приложение, которое работает в вашем регионе с суфлером, камера с суфлером. Пишите, куча контента. Это я к вас призываю. Плюс сейчас у нас опять в нашем чатике появятся готовые сторисы от нашего SMM-отдела. Берите и постите их тоже. Не забывайте призывать, чтобы оставляли заявки, писали какое кодовое слово, записывались на Zoom. И помните, что наша с вами главная воронка – рассказать про проект, получить какую-то реакцию, взять номер телефона и закрыть на Zoom. И тогда конверсия в сделку будет максимально высокая. Вот. Если у вас есть еще какие-то вопросы, задавайте нам, пожалуйста, мы ответим на них. Но в целом, мне кажется, мы настолько все разжевали. Пока пишите вопросы, я знаю, что у нас небольшая задержка. С 3 по 5 июня у нас с вами выезд, еще раз, да, напомню. 3 мы с вами все приезжаем, это будет день заселения, вы сможете погулять по проекту, увидеть все своими глазами, оценить там качество сервиса, уровень стройки, там ремонта и прочее. На следующий день у нас с вами с утра начинается а-ля форум, будет погружение. Вот сейчас мы с вами час пообщались про проект, вы узнаете про все проекты в Dreamland Oasis, вы узнаете про юридическую основу сделок в Грузии, вообще, в принципе, про потенциал Грузии, про финансовые моменты, как, да, переводить деньги как иностранцу вообще, про ипотеки и про все остальное. Мы зовем специалистов, которые смогут ответить на все вопросы. То есть сейчас вы знаете какую-то базу, после кемпа вы будете знать базу X2 для консультирования. Ну и, соответственно, у нас будет тур по всем готовым и не готовым проектам, по всем локациям. Мы будем изучать Dreamland Oasis. Будет гала-ужин, на котором мы сможем еще понетворкиться и пообщаться. И, соответственно, на следующий день будет экскурсия для того, чтобы понять, в принципе, Грузию, увидеть ее, почувствовать, посмотреть, что есть рядышком. Поэтому, кто еще не присоединился к нам на кемп, срочно это делайте. Жень, пожалуйста, если не сложно, выведи сюда ссылку для заявок.
и оплат, чтобы зафиксировать за собой место, организационные сборы платить. Соответственно, ну и кто не в чате вдруг, ну, я думаю, что здесь все из чата, мы в другие даже и не давали, то присоединяйтесь и зовите своих друзей, знакомых. Мы прям супер ждем. Паркинг. Ольга спрашивает, как раз вопрос. Паркинг продается, и какая цена, Нина? Там, ну, я как сказала, сейчас проект сделали, есть не идея, мы знаем, что мы будем его продавать, но пока нет у меня цен, чтобы им поделиться, но когда вы приедете в это время, наверное, все уже будет. Все, супер. Пока мы без паркингов, но они есть, они предусмотрены. Нет, Просто- они есть, они будут продаваться, проект есть, все есть, просто ждем сейчас окончательные цены, чтобы, то есть это будет, наверное, через неделю, 2 недели. Нина, и поправь меня, если я не ошибаюсь, насколько я помню, что у вас перед проектом большой паркинг, где можно приехать и оставить машину бесплатно. Да, Или я- сейчас у нас открытый паркинг за комплексом, потому что в комплексе, как я сказала, машины не ходят. Но и как раз вот новый паркинг будет на место этого открытого паркинга, там будет уже закрытый 4-уровневый паркинг, который там уже, ну, очень комфортный, современный и так далее. И там будет, ну, 2 опции. То есть там и будет на продажу, если владелец апартамента хочет для себя место, да, индивидуальное, но будет абонементами, там можно будет просто зайти и поставить машину в любое свободное место. Супер. Ну что, я считаю, что мы сделали максимально полезный брифинг, ответили на все вопросы. Если еще какие-то у вас возникнут вопросы, пишите нам в чате. Бассейны есть подогреваемые с морской водой? Вот, как раз Spa Wellness Center, который я сказала, там будут 4 бассейна с морской водой, и, конечно, они будут подогреваться, потому что там, то есть климат вообще в спа-зоне, то есть в wellness-центре будет абсолютно другим, и там все будет с подогревом. Это зима уже будет, для зимы больше. А вообще на территории есть бич-клабы и бассейны, на которые можно прийти?